Всем привет! Вы на канале Basement Games. Меня зовут Андрей. И мы продолжаем проходить игру The Walking Zombie 2. Ну что, куда сегодня пойдем? Зимний лес. Материалы для... Нет, это скучно. Карта сокровищ нет. Ну а как насчет ловушки? Может это та самая карта? Точнее, Та самая миссия, самая страшная. Посмотрим. Мы попали в ловушку. Урон плюс 15, приятно. Так, там зомби. Нас предупреждают, что мол, идти туда не нужно. Ну посмотрим. Тогда понаставили нормально так. Кто-то постарался, чтобы никто не прошел тут наверное все возможные ловушки встретим которые вообще есть в этой игре, или только растяжки с капканами О, топор висит так. жалко что когда разбираешь ловушку лут не идет с нее типа стрела или топор который можно было бы продать было бы так интереснее. Так что ну, разобрал и разобрал, что дальше. Зато вот потренируемся в обнаружении и обезвреживании ловушек. Так, туда тоже сходим. Вижу уже, что тоже там что-то есть. Выпьем Red X и пробежимся. Тут, скорее всего, тоже ловушки. Так и знал. Ага. Если подальше отойти, эй, пока ага, не достаешь. О, денежки, отлично. Золотишко, патрончики и ловушки. Так, кстати, редвикс. Сейчас его и выпьем. Ну что, побежали? перезарядочка бегом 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 не так уж и страшно так тоже лужа будет по радиацией очень не говорил но с red не страшно вообще не чувствуется то, о чем я и говорил. Сейчас мы увидели весь каталог ловушек, которые вообще есть в этой игре. А это что? О, интересная растяжка какая-то. И ради чего? О, а, всего лишь железо и вода. Я-то думал, серебро лежит, а это такое. Ладно, пошли дальше. На встречу к приключениям. Посмотрим кинишко. Вот это подгорело у тебя. Ничего себе. Реддл. Внезапно, внезапно. Это с чем его кормили? Ну что, Рэбби, иди сюда. Будем посмотреть, на что ты способен. Вопрос. Почему я бью по корпусу, а не по его макитре? Так, это что такое? А, да, что вижу, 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 вижу. А, -а, -а. Мимо, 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 Отстань. О! Остынь, парень. Воу! Опёр, У меня зажал даже... Больно. Больно, больно, больно. Вот еще одна ситуация, которую мы не видели которая помешала мне отойти. О, что-то хп мало. Сейчас ладно. Кому... Опять. Фаерболы наши. О, еще ловушки. Пора уходить. Отстань, еще и зомбари эти демон галимый сколько в нем пп? так, стоп ч это я не пользуюсь взрывчатками что у меня есть обыкновенный... о это что-то интересненькое <реклама> <реклама> и всего-то я забыл? Тоже девушку первую спасаю. Ай. Пожалуй, сколько еще не будет. О, бежит, бежит она уже. Разогнался. Ага. -а. О, крик, хорошо. Сверхкухи. Жбан ты меня утонешь. И бегает. бегают. и плевать еще вылезли. Ага. Долгое будет с тобой тащиться, парень. Не понял. Что это? Спину бьешь, крыса. Крыса ты, а не демон. уже долго этот будет кошмар. Если бы хотя бы еще зомбари не бежали. Только с ним. Только с ним один на один. Столько времени потратить нужно. Еще эти бегают. Чмошники. Что ты бежишь сюда? Я полежу. Ты ляжешь или нет? Разорвался. Опять. Покакал Пока По присел. Баб. Пока как присел. Парень, чем ты питаешься? Только острова есть опасны для здоровья. Вы еще тут армия спасения. Парни, вы мне кое кого напоминаете. Есть тут, короче, у нас соседи, которые на учения любят захаживать к другим соседям. И случайно уничтожать города. Так, чисто это, по приколу. Случайно, не знаю. Вот это вот, короче, вот откуда они берутся. Вот это... Один из супергенералов, у которых все идет по плану. Это по плану, что им приходится самим на фронт выезжать, проверять. Там же там у нас все по плану идет. А в итоге все происходит так, как сейчас в игре. Беготня, какают постоянно и умирают. Чего пришли, чего хотели, чего добились. Кстати, в жизни также один военный ВСУ может затащить такое же количество Z-воинов с их командиром. Вот, безголовые всадники. У меня бензина не хватает. Но ничего страшного. Ладно, всем до следующих встреч. Заходите в описание, подписывайтесь на мои соцсети, подписывайтесь на канал. Нам нужно добить до 1000. Наша цель пока 1000. Мы почти на экваторе этой цели. Ставьте лайки, комментируйте обязательно. Пишите, как проходит ваше лето. У нас тут просто жара невероятная. Сижу, ничего не делаю. Такое впечатление, что марафон пробежал. Ну а пока, всем пока.